море! Русское чудо техники, снегоход, да. Буран! Это чудо техника. Это трактор, да? Трактор, да. Русский трактор. Русская механика. Завод Рыбинск. Выпускает вот такое чудо техники. Без изменений, наверное, уже с 70-х годов практически. Внесены кое-какие изменения. Ну, сейчас подробнее расскажу вам, что мы здесь сделали, как используем. В общем, немного расскажу об этом снегоходе. Hello guys, so today me and Sergey will make a, or primarily Sergey will make a little review on the Russian Chuta Technica, as we call it, the fantastic Technica vehicle. It's a Buran Russian snowmobile. These are not built for speed, they are built for what could say torque. They are the tractors of the snowmobiles. Not much have changed on these since the 70s. Okay, but I will leave the word to Sergey and try and translate during this video. All right, guys. So what's gonna happen now is that Sergey wants to show the different modifications they have made to this snowmobile. He also says that that there's a four-stroke variant with an American engine actually. But this is the two-stroke Russian engine with the Japanese carburetor. The model AD, right? AD. AD. This model is called AD. So let's get on with it. Погнали. Первое, что мы сделали, значит, поставили датчик температуры на двигатель. На один из цилиндров поставили датчик температуры. Допустимо до 180 поднимают температуру. Больше уже как бы не рекомендуют. Но это так тоже. По форумам, по общению с другими владельцами. Используем недавно его. Буквально вот первый год, наверное, используем. Да. Второе, конструктивная доработка. Убрали. Здесь была фара. А, фара была? Фара. Убрали. Хотим сделать деревянный ящик. Высокий. Чтобы ружья, рюкзаки в него ставить. В этот ящик. Фару убрали. So it says that the first modifications they made to it, they put a thermometer there. For the engine temperature, here have been some rear lights, and they want to make a big wooden box there for all sorts of stuff, weapons and so on and so forth. Так, убрали фару, начали перегорать лампочки. Лампочки начали перегорать. С завода шел бракованный коммутатор, горели лампочки. Его поменяли, купили новый. So they changed this commutator. I'm not really sure what's called in English because it burned off the lamps here for some weird reason. Так. Следующее, что сделали? Next. It's principally the first year they are really using it. They got it late. In the winter last year, and had to drive 300. Следующей доработкой была поставили вот здесь вот такой хомут. Хомут, потому что топливо выкидывало отсюда. Все было в этом. О, плохо. В топливе, да. Поставили хомут. So they changed this band here, what we can say, because he said that all sorts of fuel and stuff was spitting out there. But no, это от выпускной системы, да? Да, выхлопная система. Да. И почему топливо? Так, завод. Завод дело. Сам глушитель. Выхлоп. Выхлоп был под гусеницу. А, да. Под гусеницу. Снег намерзал. Да, да, да. Или что там? Снег намерзал. Сделали выхлоп в бок. So they had to заварили, приварили. So they had to change the exhaust system here, the muffler, a little bit, because it was interfering with the tracks down there. This vehicle has two tracks, so now that spits the fumes out there instead, that's a little bit better. Здесь поставили вот такую перегородку, чтобы от глушителя теплый воздух не шел на мотор. Да. So they also put a heat shield here, so there will not be taken any hot air into the to the cooling system here. Мотор стал греться значительно меньше. Да. Здесь прорезали окно. Окно, чтобы от цилиндра горячий воздух шел на карбюратор. И карбюратор не перемерзал.
Понятно. So for colder temperatures, they have made this little window there, so there will be so some little bit of hot air will be blown into the carburetor area here. This is good for cold weather. На крышке капота тоже сделали окно, чтобы забор холодного воздуха был на двигатель. They also made a little hatch there, little window there. It's for the intake for the cooling fan there. Лучше охлаждаться. Здесь тоже все решетки сами сделали. Здесь тоже делали, да? Да, сами сделали решетки. А там тоже? Нет, это было. Это было. So this is factory made. Да, просто добавили вот эти решетки, чтобы ни ветки, ничего не попадало на двигатель. И ты едешь, ветки обрывают и постоянно туда закидывают. Так, что еще сделали? Значит, перебрали всю ходовую. В катках, в некоторых катках смазки не было вообще. То есть с завода даже, блядь, не удосужились, извиняюсь за выражение, смазку в катки забить. Не было смазки. И это для смазка, да? Да-да-да. Как бульдозер, в принципе. Да-да-да. So you're saying that many of the wheels, they didn't have any lubrication in them. That was not so great because they've been driving 300 kilometers without that. So that was an error from the factory. And we can see these small holes here. They are for the lubrication, for the oil, just like my bulldozer actually. Так, здесь еще что сделали? Здесь трос. Добавили здесь трос. Вот он. Между катками запустили трос. Потому что на больших буграх катки переворачиваются. И приходится снегоход переворачивать и катки ставить на место. А трос, протянули трос. Да, я видел сюда. Да-да-да. И катки уже не переворачиваются. Интересно. Такую еще внесли доработку. В принципе, больше мы здесь не делали ничего. Это все. That's the modifications they made to the vehicle so far. But it's an awesome vehicle. Хорошая техника, да? Техника, сейчас расскажу. Техника очень хорошая, на мой взгляд. Я не хочу ее сравнивать с другими снегоходами, потому что у меня не было никакого опыта. У меня не было двух лыжных снегоходов. Этот первый снегоход, которым я пользуюсь. Управляем. Плохая управляемость у него. Трудно им управлять. Да-да. Потому что длинная база и одна лыжа. Управляться трудно. Но едет он. Вывозили лося. Что, наверное, килограмм, наверное, 300 мы закинули в сани. Да. Прямо по делянке. Пеньки. Да. То есть, и потом еще сели люди туда. То есть он прет как танк. Да. Хоть и движок у него слабый. Нет, 34 или 32 лошади, не помню точно. В принципе, он за счет своей площади, я считаю, он едет в любой снег. Я еще раз говорю, что не это самое. Не могу сравнивать там с импортными снегоходами. Но техника работает, в лесу работает она. Да. И удобно то, что одна лыжа, это тоже удобно. Были бы две, ты бы зацеплялся за деревья ими, а здесь ты как бы маневрируешь как утюг. Прет как утюг едет. Как утюг. Да. No, so what he's basically saying is that he didn't want any other snowmobile or what you can say or another import snowmobile. This is not that it's not that fast. It's most likely drives 60 kilometers an hour, but it drives like a tank, he says, and also has two tracks and not only one, which is awesome actually. And they had 300-400 kilogram moose in the sled there, plus people and so on, and it just drives and drives. He says it drives a little bit. It's not so maneuverable because it has a long base. Linear bars, as he says, but it doesn't really matter. And it's much, much cheaper Russian made one than the foreign ones. So yeah, awesome. В принципе, техникой довольны. Да. Лучше, чем ходить. Да, еще забыл добавить. Лучше, чем ходить. Лучше, чем ходить ногами, да. Здесь не склизовая система, а катковая. На ней народы севера ездят и летом по тундре, и как бы для склизовой нужен, чтобы постоянно снег был. А здесь как бы это не обязательно. Сырой снег, плохо идет снегоход. Да. Забивает. Вот отсюда все это забивает. Хотим прорезать вот здесь окно. Здесь окно хотим. Да. И с той стороны. Чтобы было удобно выбивать его. Так очень неудобно выбивать. Для сырого снега плохо работает снегоход. Anyway, he says that it's much better than walking or going on skis, right? And it's a little
It's not really that great in wet snow, and they will cut a little opening here in the rear on each side, so it would be easier to clean out the wet snow. But basically, he also said that that it's not that important that you can drive on it principally without snow also. Let's see the big tracks here. Посмотрим цех. Да, две гусеницы по 38 они вроде. Две по 38 сантиметров. Yes, two tracks more than a foot wide, 38 centimeters wide. Это хорошо. О санях немного тоже расскажу, о санях. Значит, сани, вот это мы, как фаркоп или не знаю, как он называется, мы его переделали. Uh-huh. Была очень тонкая трубка, uh-huh. Олег спячивался задом на пенек и загнул. Эту штуку загнули. Здесь поставили, да? Другой вот этот, сам фаркоп, и вот это устройство мы переварили, сделали более толстое. Да, да, да. Сюда, вот сюда, по идее, ставятся заводские накладки. Ага. Стоимость их 2500 мы узнавали. Мы, да, решили сделать по-другому. Ага. Взяли канализационную трубу. А, понятно. Разрезали ее на полоски, феном нагрели, загнули. И вот здесь у нас идет канализационная труба. Я ни у кого это еще не видел, сколько видео смотрю. Все ставят накладки. Канализационную трубу, не знаю, используют люди, не используют. Сантиметр толщина. Ага. В принципе, хорошо работает. Да, я думаю, это... На болты ее. Это хорошая модификация, я думаю. Да, да, да. И сани стали... так едешь, их вот так вот все качало. А как вот... Прокрутили вот эту трубу. Они более плотно идут по снегу. И шанс то, что не пробьешь об сучок или об пенек. Да, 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 да. Более, да, жестко. So basically they modified this little towing mechanism because the factory frame there was too thin, and Alec he broke it, I think, not on the first trip, but yeah, very easily. Also here they made something awesome. What they did was that they have taken some canalization tubes, you know, big fat ones, and they cut them out and basically just lined the bottom with that. So that strengthened up the construction there a little bit, and it also keeps the sled there more stable. Используем еще раз, говорю, первый сезон. Еще как бы первое впечатление о технике нормально, но как и любая русская техника, она требует доработок. В принципе, работает техника. Будем использовать. Позднее еще сделаем обзорчик. В общем, покажем, расскажем. Да-да. Как и что. Ну, тянет техника хорошо. Нравится. Так вот, ладно. Подписывайтесь, в общем, на мой канал. Пишите комментарии, ставьте лайки. С вами был Серега Охотник, его друг Ларс и канал Вятка.